и еще там во Вьетнам он попадает, часть его. Он был забыт после того, как вьетнамцы победили Кне, тайцы разрушили Анкор, это столица была, Кмерская цивилизации, и Кмеры ушли оттуда, то эти храмы стали запускаться, там людей все меньше и меньше было, и все забыли, весь мир забыл. Но в 1861 году туда приехал француз исследователь и как бы нашел эти храмы, нашел все под, все было под деревьями, под зеленью. Он разыскал эти стены вот, по каким-то своим источникам, он знал, что это все тут есть, нашел и европейцы потянулись туда, начали раскапывать, начали реставрировать, убирать зелень, которая разрушает храмы. И получается уже 150 лет это человек это, э, нашел это место и поддержит его в, в нормальном состоянии. То есть разрушение прекратилось, но до этого времени все разрушалось. Оно, конечно, раз, разнеслось с местно, разбиралось, но в основном все, все разрушение сделали деревья Ну да, экскурсоводы обычно рассказывают всякие вещи, связанные с религией, там, а кому это посвящено, это либо Будди, либо вишня, или И второе, они могут рассказывать про архитектуру, которая здесь была. То есть, говорят, если это вам интересно, то вы можете это взять в Вот. Но, как правило, ну, как по мне, то не так прямо интересно, чтобы там почитал на интернете, где друзья Сейчас выглядит, как это вывело до этого. Там есть стенды, есть информация, все это сделано, и это достаточно, правильно. Вот этот мальчик сфотографирован на буйволе, шел мальчик, у вас себе буйвол в этих Э, Мы его сфоткали, он такой белоулыбался. Сфоткали, он такой, он доллар, он да. Давай, белый человек, доллары. Это. основной храм Анкурвата это Анкурват -Ан это один из главных и более отреставрированных храмов Анкура, который очень всех сохранился. И камбоджийцы поместили даже вот эту вот штуку на свой флаг. У них флаг а синий, две синих полосы сверху снизу, и посреди огромная классная полоса. На красной полосе профиль Анкурвата. Там же бегают обезьянки. Вот они, можно скажу, обезьянки там такие очень резкие. Так что надо все светящиеся, там, шелестящие, ну, блестящие такие штуки с все спрятать. А? Лучше их не прикармливать. Да, лучше не кормить, потому что одну прикормишь, набежало 10, как будет непонятно, все больше и больше. Вот такие виды Они ну, его сейчас реставрируют, ну и реставрируют все эти храмы постоянно, так перманентно там у них есть реставрация. Это вот мы были дождливый сезон, у них один день шел дождь, и так у них получилось, что территория Камбоджи, она плоская в основном, он примерно если зайти, то там болота. <свят> ну, плоская, если будет поток, то болота идет первый под воду. У них уходит всякая больше поту. А, так, кто-то больше, кто-то меньше. Получается, что вот городок называется Сиамрип, возле, возле, а, возле гора, он стал затоплен. Прошли дожди, и вот сейчас, надеюсь, речка, там тротуар, там дорога, вот везде на дороге, где там по колено воды. Мы там, приехали в центр, после Анкора приехали в центр, там везде вода. На самом деле, э, для них это примерно как для нас снег зимой. Очень неожиданно в декабре выпадает снег, и, и они как бы тоже к сезону дождей не готовы к этой воде. Э, они все знают, что будет этот поток, он встречается каждый год, всю их жизнь, всегда он везде был. И поэтому, если кто-то смотрел новости про потом во Вьетнаме, в Камбодже, там, где ужасы, что там крокодил была то что там все в воде, то это на самом деле э, да, так, но никакой паники нет. Также работают лаки, также они что-то продают, везде ресторанчики, все открыто, <сёк> это, там, угу все, жизнь как И Ангор, он такой был затоплен водой, там некоторые храмы, даже чтобы дойти, надо было Э, или батя по пояс в воде, но везде все пускают, если хочешь, иди, никто не, не, не держит. Ну, такие, это, это везде э, есть тук-туки. Это тук-туки, кстати, вот кто знает, не знает, это тук-туки. Что такое? Часто. Да. Это, был... это такой местный способ передвижения, mm -hmm. также во всем регионе. Это, mm -hmm. вот, вы, это примерно какая-то, только это как бы не елку. Это пародия тук-тук, мотоцикл с коляской. Тук-тук выглядит точно так же, только это все цельное. Мотоцикл и коляска не цельные. Вот это мотоцикл, к нему прикрепляется коляска на 2-3 человека, и вот они предлагают этот тук-тук на день, ездить по городу от храма к храму. Храм, и, наверное, это единственное место в регионе, где есть смысл брать тук-тук или мотоцикл, чтобы... с 8 часов где-то до 3-4 часов вечера это стоило с двоих 12, 12 долларов вот. Ну, то есть это... Ну, изначально они предлагают больше. Ну, как, это, это, это дорого, да. Изначально они предлагали, там, него, там, в Камбодже они могут, честно говоря, 30 сказать долларов, но за 10 лет. Ну, такое. Это там на территории есть какие-то кафе или... На территории, да. На территории есть куча бедных пробожитель, которые могут дать любую одежду, любую еду, любую экскурсию предложить, все что угодно за доллар, два, три, четыре, пять. Какой религиозный Да. Вот, это кошмар при наводнении, все ну, ну, все хорошо жизнь не прекращается.